Всем привет, мои хорошие, мои любимые. Сегодня я хочу показать вам, что в моем холодильнике завалялось, что там завонялось, что зацвело, какие размножились бактерии. И хочу его сегодня поубирать, чтобы он был чистый и поддерживать потом в дальнейшем свою чистоту. В общем, начнем с того, что у меня здесь растет базилик в таком ведерке. Не знаю, растет ли он в холодильнике, но пока не зацвел. То есть, в прямом не переносном смысле. Убираем его влево. Тут у меня есть такая капустка пелюстками. То есть это цветная капуста, красная, крашеная. Потом есть лимоны. Не знаю, можно ли их держать в холодильнике, но у меня лимоны находятся в холодильнике. Следующим лотом у меня идут сыры плавленые. Это на бутерброды. С утра иногда я могу сделать себе бутерброд. Дальше сыр фета. Надеюсь, что он не зацвел, хотя очень вряд ли. Не зацвел, он даже закрыт фета. Это я, может, думал сделать типа греческого салата, но забыл. Дальше у меня есть соты, которые мне прислали, вот они. Это все на дверях. Потом мне, значит, парень из Москвы заказал на сайте, вот я еще не приготовил, тыквенный, тут тыква внутри. Эта тыква запекается в пироге, находится она в такой вот жестяной баночке, и открываешь, и там находится молотая тыква. Одна груша. И банан афроамериканца. Вот, груша уже тоже портится. Дальше у меня таблетки, находятся витамины. Все для желудка. Не знаю, таблетки стоит ли держать в холодильнике или нет, но я держал. Потом гель и мамин формасулин, инсулин. Дальше тоже находится эссенциале форте. Это я понабирал сразу таблеток, себе целую кучу эссенциале форте и не пью их. Уралахол, это от камней в почте. Потом мне высылали вот такие вот какао штучки. Это для кексов. Когда ты выпекаешь кекс, то ты можешь посыпать в кекс таким шоколадиком, и он потом будет такие как вкрапления в тесте. Дальше находится бальзам, мне высылали. Это башкирский бальзам для мужчин. Сила жизни. Сила батыра. Батыр это такой типа воин с луком. Башкирские шапки. Башкирские шапки такие с раздвоенными сзади этими самыми усами. От члена Мерла Украина у меня есть. И есть таблетки. Это мне давали. Все, на этой полке еще остался крем. И для желудка это кофе. Жевательные конфетки с покемонами мне высылали. Дальше вино Кинзмараули. Когда-то я открывал. Вот оно стоит до сих пор у меня недопитое. Золото кулинарное. Его брызгаешь, оно несколько карат там имеет. Это Ваня Гагидзе, привет тебе большой. Дальше есть масло. Есть ацетто бальзамика ди Модена. И все в котячие вот такие волосы котячие почему-то. Кленовый сироп. Ой, класс, для выпечки. Я еще не открывал. Кленовый сироп, ребята. Кленовый сироп с панкейками. Это просто объедение. Это вот, когда привыкаешь к вкусу кленового сиропа, то ты уже потом не можешь есть ни мед, ни какое-то варенье. Кленовый сироп это просто наслаждение. Потом из Австралии, по-моему, Тамара, она высылала мне вот такой, значит, Sherry Dance. Вот такой вот коньячок. Я угощаю гостей, если они приходят иногда. Потом дальше идут такие заправки к салатам, острые и там или еще что-то, такие бутылочки. Потом, это Диана Гурланд, по-моему, высылала Джек Дэниелс маленький, если я не ошибаюсь. Для тирамису, чтобы я испек, а может быть ошибаюсь. Горчица, майонез, которыми я давно-давно уже не пользуюсь. Я перестал пользоваться майонезом и горчицей. И тут еще дар Байкала. Это тоже такой, так сказать, ну, типа бальзама. Да, бальзам. Это дар Байкала. Это с озера Байкал из России, с Иссык-Куля. Все, на этой стороне у меня чистота и пустота. Ну, не чистота, а надо мыть. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так, с чего начать? Тут начать и кончить, ребята. Тут оно не кончится никогда. Как ее сделать, чтобы она не закрывалась? Не закрывайся, пожалуйста. Я вставлю нож. Без сердца.
не закрывается. Дальше мне Света передавала такую начинку заправку для борща, для супа. Там по столовой ложке тут перемолотые разные овощи, поджаренные с специями. Это томатная паста. Причем нормальная. Это бандюэль кукурузка. Я очень люблю кукурузу. Особенно сок с кукурузы я обязательно выпиваю. Вот так вот. Обожаю кукурузку бандюэль. Дальше помидоры черри. Очень вкусные, кстати, вот эти помидоры. Красные. Желтые были, но желтые не такие вкусные. Красные очень вкусные. Здесь скумбрии кусок. Я еще не доел. Не знаю, испортилась она или нет. Дальше идет кастрюляка борща, тут, который я варил. Вот у меня еще больше половины кастрюли. Крышку найти не могу, поэтому стоит без крышки. Следующий вот у меня из Грузии. Помните, мне высылали вот такие вот типа аджики. Они там острые такие, добавляются в разные приправы. Эти аджики сюда. Это я хочу все разгрузить, а потом вымыть. Это в Метро я купил крем, с которого я готовил Калифорнию, крем-сыр, с которого я готовил десерт. Так. Яйца у меня домашние, квочка домашняя. То есть домашняя уточка нанесла вот эти яички. Это самое, колбаска. Одна, вторая, где-то должна быть третья. Да, вот 3 кусочка колбаски разные. Это вареная, это копченая, это такая с салом. Очень редко ем колбасу. Ну, в магазине есть, в холодильнике. То есть оливки, которые я очень редко пользуюсь с ними. Вот. Очень-очень вкусные, кстати. Это, по-моему, Мила передавала. Оливки, вот еще есть оливки у меня. Черные. Сливочное масло, сыр и вот такие вот типа фрукты засушенные. Сливочное масло и сыр. Это котячая еда. У меня в таком лоточке хранится в холодильнике. Это, по-моему, Николай мне давал или кто-то, я не помню. Это типа овощи. Тут кукуруза, перец, горошек, томат, по-моему. Оливки, вот такие, баночка консервированная. Соус песто. Нежинский, я на конкурсе занял 3 место. Всеукраинский конкурс вокалистов. Это Леча из города Нежин, Черниговской области. Очень красивый городок, очень чистый, очень хорошие люди там живут. Вот это черные оливки, у меня тоже баночка есть. У меня одни деликатесы в холодильнике, но почему-то есть нечего. Сметана, остатки. Дальше идут чипсы. Я у мамы отнимаю чипсы. Вяленые помидоры 2 сортов. Вот такие и такие. Это вяленые помидоры, они очень вкусные. Тоже надо знать технологию, куда их приготовить. Это мед мне высылали. Разнотравье, тут разные виды меда. Меда, говорят, нельзя хранить в холодильнике. Вот он с травами совсем. Это такой вот мед, который подарочный, такой сувенирный, прикольный. Тут идет йогурт. Вот тут такая есть трубочка. Ты протыкаешь трубочкой дырочку и выпиваешь йогурт. Это новинка такая. От Даниссимо. Данон. Йогурт. Очень прикольный. Тут вот прячется трубочка. Ты дырочку тюк. И у тебя в трубочке можешь сосать. Эта банка мне парень с девушкой приносили. Помните, я отдал соковыжималку. И они мне подарили варенье свежее свое. Я еще и в гости не позвал, потом говорил об этом. Вот это варенье я доел. Осталось, спасибо, очень вкусно. Это свежая малина. Дальше 2 банки меда у меня осталось из того, что мне дарили. Вот. Это смалец. Короче, гусиный жир. Фу, я такое не ем. Надо утилизировать. Это тоже с Грузии приправа. Краснодарский соус и варенье вот понемножку пооставалось. Это надо вот варить борщ. Варенье, наверное, выбрасывать надо. А борщ надо варить, вот это все использовать. Или капусту тушить сразу подшкребти, чтобы не оставалось. Потому что выбрасывать не хочется. Еще банка меда. Банка тоже, видите, чумак. У меня много вот собирается. Я потом иду в магазин покупать и помню, не помню. То ли есть, то ли нет. То позвонить, спросить не могу. Изюм.
чуть-чуть варенья. Это тоже кончилось, варенье выбрасывать. Изюм. Потом вот такие сосательные конфетки. Очень вкусные, они такие, как в муке, там, типа в сахарной пудре. Сосать можно. Вот тут идут запеченные синенькие. Это мне давали. И варенье абрикосовое тоже мне давали, такое с половинок. Здесь я постелил полотенечко. Но оно грязное, конечно же, стало за несколько дней. И здесь у меня внизу находятся овощи. Тут помидоры черри, зелень, огурцы, пару свеклов, один, значит, апельсин, яблочки зеленые, лук зеленый. Вот это все я вытаскиваю из холодильника. И холодильник я хорошо помою. Я помою его уксусом. Сперва помою водичкой теплой с моющим. Потом это все под душем помою. Потому что в нем может развиваться грибок, знаете, размножаться, особенно плесень. И потом ты, когда хранишь продукты, оно то плесенью взялось, то, и споры плесени пошли по всему холодильнику, и ты их уже очень сложно остановить. Вот все вот эти вот штучки я поснимаю. Промою их хорошо, прополосну их уксусом. Вот. И потом все сложу и покажу, какой чистый холодильник у меня получится. Ой, тут магнит почему-то находится. С Парижем. Потому что Томас отбил магнитики. Так получилось, что он попал в холодильник. Это все я снимаю. Видите, какая грязь? На этих какая грязь вот здесь. Это все грязь. А в холодильнике должна быть чистота. Так, чеснок, один зубчик. И тоже, видите, грязь на боках. Вот тут сейчас вам покажу. Засрал, конечно, я свой холодильник, но я не хочу, чтобы никто его мыл и пачкался об мои сранки. Вот это все будет вымыто, это все будет чисто, блестеть и хрустеть. Вот, что у меня находится внизу холодильника, сейчас я вам тоже покажу. Зайчик мой хороший, будет чистота у нас с тобой. Так, что у меня внизу холодильника? Внизу холодильника у меня несколько видов мороженого. Вот. Это мороженое тоже, посмотрите, обратите внимание, какого цвета вот это все. Засратого цвета. Тут у меня дальше есть мясо куриное, есть тесто дрожжевое. Это вот, кстати, от кормить червяки, кормить этих мороженое к мороженому. Это, значит, от гуся я запекал. Лена, моя двоюродная сестра, давала гуся. Я пек, когда сестра приезжала на мамин юбилей. И остались вот тут пупчик, печеночка. Пупчик — это желудочек, кто не знает. Это зелень для кота. Тоже, видите, все грязное, надо вымывать. Мороженое к мороженому. Вот. Третья булка. Ой. Дай бог милое. Тут пустое почему-то мороженое. Дохлая вот эта замороженная штука. Уже надо ее выбросить. Вот эту можно еще использовать. Это значит... Это тоже что-то такое. Это свинячье стегно. Это листовое такое тесто. Что на нем присосалось. Понятно. Это я когда-то делал себе лед. Думал, я буду делать лед. Угу. Вот это, кстати, я делал когда-то творожные штуки. Это тесто с творога осталось. Творог. Ленивые вареники. Типа. Это замороженный лимон, по-моему. Надо тоже выкинуть. Уже он загнил. И вот эти штучки для льда. Надо их почистить, помыть, чтобы они были чистенькие. А вот это можно приготовить. Вот это я не помню, что. Это пусто, ничего нету. А вот это можно приготовить. Это половина куриной грудки. Она хорошая. Это я все потом переберу. Сейчас быстро вот это мою. Вот это нижнее. Засовываю в холодильник и включаю. Помою вот здесь, чтобы было чисто. Томас! Что там? Разбив мені, розхекав вже вот эту соль, перец, что я тетя Валя привез. Так, это мусорку. Господи помилуй. И будет чистота и порядок. Потом уберу вот там. Наведу порядки. Сверху наведу, видите? О, циганка Аза.
Так, пойду мыть вот это первое и переложу из него. А тут у меня горячие котлеты. Мне надо срочно помыть и включить. Это я мыть не буду. Это тут, когда я использую котлеты, я тут помою. Это Томаса котлеты. Сейчас я быстро все помою, чтобы у меня не разморозился полностью холодильник и не испортились котлеты. Тут у меня щетка для такой выжималки. Вот недоступные места, такие как резинки, я вычищаю щеточкой. Это уже одну помыл. Вот, и тут внизу вымыл. Чистенько. Сейчас помою дверцу. И первую с мороженым закрою и включу холодильник. Зараза. Все. Вот так вот это мою. И до свидания. Это все с уксусом мыто и вымыто. Тут помыл все, тут вымыл. Все, первая нижняя пошла. Так, и мороженое туда я закидываю. И включу холодильник, чтобы не растаяло. Все. Тут у меня только мороженое. Так, все, вот эти три чистые у меня. Вот тут я положил овощи. Тут два вида теста. Корм для рыбок. Тут у меня мороженка. А сюда сложу мясо, то что у меня есть замороженное. Вот это. Вот это. Вот это. И вот это. Все. Это у меня... Ну, тут только что-то забилось, там не мог достать. Все, вот эти потом помою, положу туда. На холодный пол такой, на чем лежала. Вот эта заморозка прям аж холодный. Все, ребята, холодильник тут чистый. Вымыл моющим, полоснул, потом беру вот так уксус, наливаю. И уксусом вот это хорошенько все прохожу. Вот он у меня сейчас работает, холодильник. Все хорошо вот так уксусом. И чуть-чуть оставлю, но вот так вот поквасится, а потом вытру. Кстати, сказали, что в духовке есть функция самоочистки. У меня нету. Но можно, знаете, как делать? Перед чисткой духовки можете налить в поддон воды и поставить на 250 градусов где-то на час, чтобы немножко размякла вот это вот от пара разная гарь. А потом можно, в принципе, помыть, уже будет легче. Все вот это у меня помыто, и все прохожу хорошо уксусом. Вот. И оставляю на время. Пусть оно немножко обеззаразится. Вот так. Все. А потом буду вытирать уксус. Все. Ой, воняло уксусом страшно. Так, я считаю, очень полезно. И еще надо, говорят, в холодильнике оставлять одну таблетку или две таблетки активированного угля, и уголь всасывает в себя весь запах. Если есть какой-то запах в холодильнике, то уголь его всосет. Все, закрыто. Тут у меня чистенько, пожалуйста, я разобрал все, что должно было быть тут. И потом его промою снаружи, этот холодильник. А ты что не мыешь? Ты на что учишься? Конечно. А тем временем, пока вот это будет кваситься, я мою вот эти лотки и мою вот эти вот стекла и нижний лоточек. Все, ребятки, холодильник практически чистый. Вот эти все
поставил, повытирал насухо, все. Чуть-чуть так, конечно, потягивает уксусом, но уже более-менее. Так, хочу разложить немножко продукцию, чтобы она стояла красиво. Но тут еще не все у меня. Это, знаете, молочку сюда положу. Молочку. Вот такую вот баночку. Так, это уже все. Видите, плесень. Это у меня в холодильнике была плесень. Вот это тоже у меня в томате была плесень. Тоже уже надо выбрасывать. Единственное, что положу вот эту вот кукурузку. Бондюэль. Смотрите, как красиво смотрится. Я люблю, когда все красиво. Так. Положу оливки. Оливки вторые. Сыр. Такое, чтобы не портилось. Знаете, да, сейчас жарко. Два вида колбасы. Сыр, значит, к сыру. Надо к молочке. Колбаска сюда. Трахомудия. Вот. Что тут еще? Банку соуса положу. Сметанка. Сметана. Не, сметана уже. Ну, на один раз больше поем, и буду стоить. Сливочное масло уже начало таять. Вот тоже. Это все сюда. Вот. Все, ребятки, глаза боятся, руки делают. Чистота. Повытирал вот эти все банки из-под низу. Их повытирал с-под низу. Вот. Разложил все продукты. Колбаску, борщ, еда кота. В общем, зелень, все чистенько. Вот тут на дверях вот так поскладывал. Таблетки сюда. Яйца я не люблю выставлять, знаете, на показ. Они у меня именно вот этом хранятся. Я не люблю яйца выставлять сюда. Вот тут мед. Тут все вот эти вот бутылочки. Можно было еще какую-то бутылочку сюда засунуть. Ну, там соусы, знаете. Всякое такое, бальзамы. Все у меня здесь. Здесь такое вот. И в холодильнике вот так вот. Сколько продуктов. Вот это надо утилизировать, то, что у меня тут выкинуто. Все. Что, мы справились? Справились? Да? Мы молодцы с тобой? Да, зайчик, да. Вот холодильничек мы на чистый. Аж самому приятно. Долго я на это смотрел, долго я собирался. Все уксусом, все вымыто, все чисто, все красиво. Сейчас еще снаружи его протру вот с этой стороны. И все. Тут вот у ручки. Вот тут вот все помою. Там